Великая победа над немецко-фашистскими захватчиками – подвиг, за который советскому народу благодарен весь мир. Долгих 5 лет победу изо дня в день приближали все, от мала до велика. Одни на фронте, другие в тылу, третьи в партизанских отрядах. Сегодня мы вспоминаем о ночных ведьмах, летчицах, которые на фанерных учебных самолетах взмывали в небо с наступлением темноты. На сцене цех управления. У войны не женское лицо, у войны не женское начало. Их знали и ненавидели фашисты. Именно они назвали этих бесстрашных асов в юбках ночными ведьмами. 46-й гвардейский женский авиаполк, входивший в состав ВВС Советского Союза. Он был образован по приказу Народного комиссариата обороны в 1941 году. Летали ночные ведьмы на самолете У-2. Учебный самолет с маломощным мотором, который мог развивать максимальную скорость 120 км в час, создавался не для военных действий. Деревянный биплан с 2 открытыми кабинами, расположенными одна за другой, и двойным управлением для летчика и штурмана. На самолете не было бомбового отсека. Бомбы привешивались в бомбодержатели прямо под плоскости самолета. За ночь самолет успевал сделать несколько вылетов, и суммарная бомбовая нагрузка была сравнима с нагрузкой большого бомбардировщика. Без радиосвязи и бронеспинок, способных защитить экипаж от пуль. Не было прицела. Летчицы создавали их сами и называли ППР, проще пареной репы. Единственным вооружением на борту были пистолеты ТТ. Девушки не имели парашютов, являясь буквально смертницами. В случае попадания снаряда в самолет им оставалось только героически погибнуть. Летчицы воевали только по ночам, причем за одну ночь совершали по нескольку вылетов, наводя ужас на позиции врага. Вылеты осуществлялись очень интенсивно, буквально осыпая позиции врага градом бомбовых ударов. При таком скромном вооружении девушки показывали чудеса пилотирования. Ночные ведьмы взорвали 17 переправ, 46 складов боеприпасов, 86 огневых точек врага, 12 топливных цистерн, 9 поездов, 2 железнодорожные станции, захваченные противником. Всего они сбросили на головы фашистов более 3000 тонн бомб. В боях героически погибли 32 летчицы. 250 девушек получили многочисленные награды. 23 из них стали героями Советского Союза. За подвиги, которые совершили эти хрупкие дамы, полк заслужил звание гвардейский. Ночным ведьмам посвящается. Ад на земле. Огнем объяты города. Здесь гибнут дети, умирают люди. Любая женщина тут встанет, и тогда бегите, вам спасения не будет. Итак, 8 октября в тот год, когда фашистов буря все сметала, тогда подписан был приказ на ввод полка ночного женского состава. Зачем война? Нам было не понять, но все-таки одно мы знали точно, что выпала нам доля воевать, и этому учиться нужно срочно. И мы смогли, мы начали летать, бомбить их ночью и вселять в них ужас, и все на фронт вперед, и разорять их гнезда мерзкие, пока не стало хуже. Со всем детьми мы сели на У-2,
Не брали парашюты, брали бомбы. В казармы доходили мы едва и для фашистов сохраняли злобу. Проснувшись днем, мечтали о хорошем, что каждая из нас любовь свою найдет. А вечером мечтали бомб побольше, в подарок немцам взять с собой в полет. Они боялись нас, как малярию. Занозой были мы для них. Кошмар. Ночные ведьмы в небе, говорили, а мы им наносили свой удар. Но, видно, сильно мы им надоели, что в 43-м в августе они решили дать отпор нам и сумели, на истребителях спустили до земли. Шумит мотор, огонь и крики «Мама!». Как больно и как страшно осознать, не заживет полученная рана. За небо чистое придется жизнь отдать. Когда вы песню на земле поете, тихонечко вам небо подпоет.
исполнили отважно. В победу лепту важную внесли. Летали на У-2, что было страшно, и армию от пропасти спасли. Ваши бурные аплодисменты этим очаровательным девушкам из управления.